Сказал самый бледнее. Я бегал, да? Бегал. Бегал. Да? Оля, привет, кто поговорим? Поговорите. А уйдите вы, блин. Пассажиры. У тебя все посуды? Нет, они просто разговаривают. Что? Я вот объясню, Давайте с этим пошли. Давайте с этим. О, це чітка херня. Два. Солдат, гроб, блядь. Мультики. Нет, дети мультики больше нравятся. А які в тебе мультики, які? А? Заграничні? Чебурашка, блядь. Чебурашка? Давайте я сделаю чебурашку. Блядь, что так? Коля, що сьогодні четверту здадим? Бля, я не знаю ніхера на. Хоча б зараз подійдемо попитаємо і рішимо. Тим більше сьогодні 4 пари, ти що гониш? А ну-ка, Діма. А да йди. Ух, йо, Вась прям по шиї попав. Дивись там на палево. Нет, Оля? Красный нос. Дедушка Мороз. Это было опасно.